AK-3061 World Tour Tokyo R2 с переключателями Jelly Ping — это не просто клавиатура, а настоящее произведение искусства для тех, кто ценит яркий дизайн и высокую производительность. Эта модель, вдохновленная атмосферой Токио, сочетает в себе стильный внешний вид и отличные технические характеристики. Розовый цвет корпуса и клавиш в сочетании с японскими мотивами создают неповторимый образ, который точно привлечет внимание. Для изготовления клавиш используется высококачественный PBT-пластик с сублимационной печатью, что гарантирует долговечность и яркость цвета. В этой модели используются линейные переключатели, обеспечивающие плавный и тихий ход клавиш. Формат 60% позволяет сэкономить место на рабочем столе и делает клавиатуру более портативной. RGB-подсветка с множеством эффектов позволяет создать уникальную атмосферу во время работы или игры. В итоге можно с уверенностью сказать, что это не просто инструмент для ввода текста, а стильный аксессуар, который подчеркнет вашу индивидуальность. Если вы ищете клавиатуру, которая сочетает в себе красоту и функциональность, то эта модель точно стоит вашего внимания. А приобрести данную клавиатуру по самой оптимальной цене вы можете в интернет-магазине Nemo KZ.